Добрый вечер, уважаемые экскурсанты. Мы представляем вам краткую лекцию о предстоящем празднике нашем государственном Дне народного единства. Если говорить об истории этого праздника, стоит, конечно же, начать с того, что у нас предыстория заключается в правлении Ивана Грозного и в правлении уже последнего Рюриковича Федора Ивановича. Мы начнем с того, что в течение правления Ивана Грозного, Ивана IV Грозного, которое было не совсем мирным и не совсем, скажем так, позитивным с точки зрения экономики, с точки зрения политики, а именно мы говорим об опричнине, о тех войнах, которые вел Иван Грозный, то есть война с тем, та же самая Ливонская война, война на южных направлениях, и том, что вообще в период правления Ивана Грозного страна была сильно ослаблена, так как в экономическом, так и в политическом плане. Но в 1584 году у нас умирает Иван IV Грозный, и вместо него уже на престол воцаряется Федор Иванович, старший сын Ивана Грозного. Но дело в том, что и правление Федора Ивановича, учитывая то, что у него были проблемы с его, так сказать, его здоровьем, и в том, что он не смог родить наследника мужского пола, и различные проблемы, которые остались после царствования Ивана Грозного, не обеспечили дальнейшего, скажем так, более-менее позитивного развития. И в 1598 году у нас Федор Иванович умирает, и учитывая то, что практически не осталось прямого наследника от того же самого Федора Ивановича, одним из претендентов должен был быть царевич Дмитрий, но он был в 1591 году при загадочных обстоятельствах, он был либо убит, либо умер сам в городе Углич. И после этого у нас на этом фоне начинается противостояние между Захаринами, то есть это те же самые Романовы, и с Годуновыми. Но в процессе этой политической борьбы у нас на царство уже, скажем, в борьбе за царство побеждают Годуновы, а именно Борис Годунов. Но учитывая то, что его правление и так началось в не очень хороших условиях, плюс мы упомянем то, что в 1601 году по 1603 год у нас начинается сильный неурожай, то есть причиной этого неурожая можно назвать извержение перуанского вулкана Уайна-Путина, которое произошло в 1600 году. То есть в течение 2 лет, с 1601 по 1603 год, у нас на всей, скажем так, земле, в том числе и на территории России, воцаряется не очень приятная экологическая обстановка, то есть постоянные заморозки, которые продолжаются даже летом, и когда и в сентябре выпадает снег. Это все обусловило то, что разоряется огромное количество хозяйств по всей стране, и огромное количество людей, скажем так, разорившихся после неурожая того же самого, начинают стекаться в города, в том числе и в город Москву. И на этом фоне то, что само царствование прервалось, по сути говоря, и на фоне тех же самых экономических проблем, у нас в 1604 году появляется так называемый уже Дмитрий I, то есть самозванец, который выдал себя за прежде умершего царевича Дмитрия, который уже наметил, скажем так, такую цель, чтобы взять престол в свои руки. А именно он заручается поддержкой поляков, которые находились на Западе, и в том же самом 1604 году он получает аудиенцию у польского короля, и тем самым он обещает польскому королю в обмен на поддержку для получения власти те же самые, скажем так, западно-русские земли. И учитывая то, что народ считал о том, что правление Бориса Годунова оно является нелегитимным, часть населения оно переходит на сторону того же самого Дмитрия I, и в 1605 году, в течение 1604-1605 года уже Дмитрий при поддержке тех же самых польских войск он вторгается на территорию России. И на фоне того, что в 1605 году у нас умирает сам Борис Годунов, у нас, скажем так, самозванец уже Дмитрий I уже входит в Москву и практически начинает свое очень короткое, но уже царствование.
В 1605 году, когда у нас в Москве к царствованию приходит так называемый уже Дмитрий I, у нас начинается уже противостояние внутри самой страны, то есть между элитами, между даже простыми людьми. Но, к сожалению, даже за тот год, когда уже Дмитрий I предпринял попытки каких-либо реформ и свою ориентацию на Польшу ту же самую, то есть на западное направление, но, к сожалению, для уже Дмитрия I он был убит прямо на своей же собственной свадьбе в 1606 году. И у нас уже к царствованию приходят Шуйские, а именно Василий Шуйский. На этом фоне у нас, учитывая то, что у многих слоев населения, у многих слоев той же самой знати появляются свои собственные интересы, начинаются различные восстания. В частности, можно упомянуть про восстание Ивана Болотникова, которое длилось с 1606 по 1607 год. То есть практически у нас так называемая, можно сказать, назвать ее гражданской войной, которая уже происходит на территории самой страны. То есть, с одной стороны, у нас новая, вполне неустойчивая власть, новая. С одной стороны, это сторонники тех же самых поляков. Но в конце концов Василию Шуйскому удается в 1607 году добиться того, чтобы восстание Ивана Болотникова было подавлено. Разоряются огромное количество русских городов. Но и на этом фоне, к сожалению, между, скажем так, если говорить о распрях между самими князьями, между самими, скажем так, русскими боярами и так далее, у нас в 1608 году, на фоне того, что у нас границы государственные скажем так, на всех направлениях были сильно ослаблены, у нас начинается вторжение с юга тех же самых крымских татар, у нас начинается вторжение той же самой Ногайской Орды, у нас продолжается вторжение тех же самых поляков и литовцев, то есть с запада. Стоит еще упомянуть то, что вместо уже Дмитрия I, который скончался в 1606 году, у нас появляется второй самозванец, так называемый Тушинский вор или же Дмитрий II. Почему его назвали Тушинским вором? Это по тому месту, где он сколотил свое войско. И стоит упомянуть, что те восставшие, которые были, допустим, за Ивана Болотникова, часть из них переметнулась на сторону уже Дмитрия II. И в течение одного года, то есть до 1608 года, ситуация в стране является уже, скажем так, катастрофической. Она раскололась на множество лагерей, и недовольные, скажем так, текущим положением вещей, те же самые народные массы, та же самая знать, предпринимают попытки борьбы против самого уже Дмитрия II и в том числе даже и против Василия Шуйского. Еще, начиная с того же 1608 года, когда уже у нас усиливается вторжение с запада, начинается военное противостояние существующей царской администрации шуйских, и в течение 2 лет у нас происходят бои, то есть с переменным успехом, то есть занимаются различные города, освобождаются города. Но, к сожалению, на фоне этого происходит борьба также внутри самих шуйских. Также еще стоит упомянуть то, что Василий Шуйский предпринимает решение позвать на помощь шведов. В обмен на помощь они обещали предоставить часть русских земель. И на том условии, что сама царская администрация будет содержать шведских наемников тех же самых. То есть это были, скажем так, не совсем выгодные условия для царской администрации. Но если в начале, в принципе, у шуйских были, скажем так, довольно хорошие успехи в военном отношении, но их погубили их внутренние распри. То есть существовало 2 стороны, то есть это Скопин-Шуйский, дальний родственник Василия Шуйского, и сам Василий Шуйский вместе со своим младшим братом Дмитрием Шуйским, который по сравнению с тем же самым Скопиным-Шуйским не являлся в военном отношении таким, скажем так, проворным, можно сказать. И в 1610 году, после всего этого, у нас, к сожалению, падает и сама администрация шуйских,
И фактически у нас поляки занимают большую часть страны и входят в ту же самую Москву. 1610 год у нас богат на события. В частности, можно отметить пару событий, которые являются ключевыми в этом вопросе. А именно, первое, то, что у нас свергается администрация Шуйских, и второе, то, что погибает сам уже Дмитрий II. И на фоне этих двух событий власть в Москве окончательно берут польские захватчики. Скажем так, после того, как уже не было, скажем так, единоличного правителя, у нас к власти приходит так называемая семибоярщина, то есть совет бояр, которые предпринимают решение признать власть польского короля. И на этом фоне у нас растут патриотические настроения в массах, то есть предпринимаются первые попытки свергнуть, то есть уже освободить Москву от интервентов. И в 1611 году предпринимается первая попытка организовать вооруженные выступления против поляков. То есть мы говорим о выступлении Прокопия Липунова. Но, конечно же, Прокопий Липунов смог собрать достаточное количество войск, вел даже успешные бои с теми же самыми поляками и практически продвинулся к Москве. Но во время переговоров внутри самого ополчения, то есть на военном совете, после долгих споров, Прокопий Липунов был убит. То есть первое ополчение, оно было недостаточно, скажем так, организованным, недостаточно сплоченным, что побудило уже к созыву второго ополчения, которое уже было под командованием, то есть оно было возглавлено Кузьмой Мининым. То есть, если рассказывать о Кузьме Минине, он был человеком из торговых людей, то есть практически был торговцем. Скажем так, он обратился, то есть не только он, в том числе и представители того же самого духовенства, знати, обратились к массам народным с призывом начать уже второе выступление против поляков. Собирались, скажем так, различные пожертвования от населения. И уже второе ополчение, оно по численности составляло уже 10 тысяч человек. И по своему, скажем так, социальному, скажем так, ранжированию, там были практически все. То есть представители всех сословий, представители всех народностей, тогда проживавших на территории России, ну, имеется в виду в том регионе. И в отличие, допустим, от того же первого ополчения, у нас здесь дух такой патриотический намного сильнее, плюс к тому же то, что на стороне уже второго ополчения активно работает та же самая церковь, то есть мы вспоминаем о том, что восставшие выступили с Казанской иконой Божьей Матери, которая предварительно была прислана из Казани, и, скажем так, уже собрав войско, уже собрав достаточно сил, и учитывая то, что к Москве они продвинулись еще во время первого ополчения, они уже начали наступление, и в ноябре 1612 года они сумели освободить Москву, то есть они взяли штурмом Китай-город, затем продвинулись дальше, и практически у нас Москва была освобождена от польских интервентов, так как они объявили капитуляцию. Но не стоит, однако, забывать то, что сама польская интервенция, она не закончилась, так как война еще продолжалась до 1618 года. И у нас уже начинается, скажем так, новая страница, то есть в этом смутном времени. И об этом мы сейчас с вами уже поговорим. После того, как у нас уже завершилось выступление второго ополчения под руководством Дмитрия Пожарского и Кузьмы Минина, у нас встает вопрос об избрании нового царя. То есть, если у нас освобождение произошло в ноябре 1612 года, то уже в январе 1613 года созывается Земский собор, в котором участвует огромное количество людей. И самое главное, там участвуют практически всех сословий, даже черных сословий, прежде чего не наблюдалось. И перед всеми ними встала задача избрать нового царя. Выборы были довольно бурными, то есть было представлено очень большое количество кандидатов. Кандидатов представляли также, даже участвовали в нем дети уже Дмитрия I, участвовали, скажем так, даже родственники тех же самых руководителей ополчения, того же самого Дмитрия Пожарского.
Скажем, были довольно большие споры, но учитывая то, что в ходе Земского собора менялись требования к царю, то есть к новому царю, у нас в этих выборах побеждает сын патриарха Филарета Михаил Романов. Именно он становится, скажем так, новым царем и зачинателем новой династии, то есть династии Романовых. И в принципе у нас с 1613 года можно сказать, что уже смутное время по своей сути заканчивается. Но хотя некоторые историки считают то, что смутное время оно продолжалось еще до 1618 года, то есть мы говорим о конце польской интервенции. А если говорить вообще о значении всех этих событий, конечно же, почему мы вообще называем этот день Днем народного единства? Потому что именно впервые в истории России, наверное, против иноземных захватчиков практически встала вся земля. То есть вся русская земля, все народности, то есть мы говорим не только о русских, мы говорим прежде всего и о малых народах, мы говорим в сословном отношении о том, что бок о бок выступили, как, скажем так, и та же самая знать, и простые крестьяне. И, конечно же, значение этого праздника для нашей страны, оно огромно. И, скажем так, учитывая то, что этот праздник хоть и праздновался до еще революции 17 года, а в нашей современной России он празднуется в течение всего очень непродолжительного времени, это примерно 16-17 лет, в будущем, конечно же, значение этого праздника будет все больше и больше актуализироваться, особенно в условиях, когда мы живем в огромной многонациональной стране, то есть в нашей Российской Федерации. Поздравляю вас с наступающим Днем народного единства, желаю успехов и, скажем так, великих свершений во благо нашей страны.